Привет! Меня зовут Камила, и мне 13 лет. И вот такие две коробочки я приобрела. Давайте откроем котят. Вот, видите, тут такие. И вот эта няшка, наверное. Так. Мармеладки. Вот такие. Вау, какой зайчик. Смотрите, кто нам вышел. Это ж такой миласочка. Такой ушки, хвостик шатается. И к нему еще вот такая мисочка. То есть это вот так. Классно. Следующая коробочка тоже. Коробочка пока не нужна. И вот теперь вот перейдем к вот такому. И тут нету мармелада. Вау, тоже прикольно, но не такой, как я хотела. Он, в принципе, стоит. Такой, в принципе, прикольный. Мне очень нравится. Еще в том магазине я приобрела, если кому-то интересно. Если девочкам будет интересно остальное, что я буду говорить, мне кажется. Еще я прикупила в том же магазине, где я покупала вот этих питомцев. Это в Майкопе. То есть это очень прикольно. И вот еще там девочкам будет интересно, кто любит кукол. Вот такую бутылочку Авент. Тут 125 миллиграмм. Это вот такая вот прикольная, мне кажется. Ставьте пальчики вверх. Пока-пока.